лестнице Поклонской. Тихо, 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 Петрина, ну полегче. Полегче. Полы все-таки у нас не бронированные. Разобьешь. За какие шиши мы будем ремонт делать? У папки с мамкой из кармана вытаскивают. Они, между прочим, нам еще за азбуку кредит не выплатили. Кому тут танки подшефные помыть охота, а? Ну, рассказывай. Что? Не смею. Ты же дебилка. Про победу над Житобандеровской Украиной у нас других тем нет. Десять лет назад Мрак и ужас творился на Жадебандеровской Украине. Фашисты пытали, вешали и распинали младенцев, а также они жарили снегирей. Правильно, Петрина, правильно. А самое страшное, они заставляли всех разговаривать на их украинской мове. И не было возможности спастись новороссийскому народу от этой фашистской хунты. Да. И только мужественные гиви и, и моторола боролись на своем славном Донбассе э, за святое дело, потому что они знали, что великий Путин и прекрасная Поклонская найдут выход, как побороть эту украинскую хунту. Да, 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 Петрина. Великий Путин знал, что народные депутаты хунты очень любят деньги. И он им дал немножко, обещал еще больше дать. А жадные депутаты поверили. Нет, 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 Петрина, не просто поверили. Не просто поверили. А как называется эта хитромудрая операция? сейчас, э -э сейчас, сейчас. -э развести лохов. Да, молодец, молодец. А кого он еще развел, Петрина, а? Он еще развел э президента фашистской Америки Абу... Э бубу -бу... Деточка, а... я тебя умоляю, даже не, не парься, знать имя этого идиота нам не обязательно. Продолжай. И развел, и развел главную фашистку гей Европы вместе с гей-депутатами. И в 2016 году жадные и глупые украинские депутаты проголосовали за особый статус Донбасса и выборы в нем. И бубуба О, с фашисткой опять. забрали свои войска и доллары, а киви с моторолой стали депутатами. Ты что носишь жидо-бандеровский флаг? Ты на самого? 偷进来。 Прикидайтеся. Прокидайтеся. Зараз в Раді вже голосуватимуть за поправки до Конституції. Про особливий статус окупованих територій. Ну так. І про вибори на них. І про них теж. На х**. на... Х**. Що на і вибори і статус Це, на... Х**. А, а як же Меркель? Вона ж на вас розраховує. Піду, Меркель. Хай у своїй Німеччині особливі території вводить для сірійців з, -з, -з, з турками. Петро Олексійовичу, а як же Обама? Та пішов він на помиротвориці, я шо брига, який щоб країну продавати. Хлопці кров проливають, гинуть. А я за Липецьку фабрику та Лобілівську премію миру бубуби труситися буду. Бубуби? Ніякого особливого статусу та виборів на окупованих територіях. А як же Путін там медвічук з квітами? Черці квіти лукарлікому в сраку запхаю. В нас варіантів немає, бо буде. Що буде? Лютий пі... О, а, Медведчук!